Приветствую всех тяговодов. Видео будет посвящаться стуку подвески. Как я вам говорил, машина прошла 20 тысяч, чуть больше. И стучал что-то в левой стороне. Явно не стойка, не косточка. А стучал вот где. Вот. Пыльник целый. Остальное все целое. Сейчас будем менять. Полностью описывать не буду, как все это делается. То есть откручиваем эту гайку, ослабляем вот тут, молоток, что мы имеем, вот. Так, сейчас сниму, покажу. Ну вот я снял наконечник, вот видно левый. Вот. Проблема-то в чем? В него попадала вода. Из-за этого как бы смазка перемешалась с грязью. Вот видно, покажет ли камера, нет. Вот. То есть вот тут все. Ржавчина пошла. То есть он у нас стоит вот так, но вода все равно как-то зашла. Так, вот я заказал в интернет-магазине китайскую копию, не стал покупать черри. Все написано. Так, очень сильно похоже. По изготовлению даже мне показалось, что получше. Ну ладно, будем ставить. Отпишусь.